Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Данил 666. Начинается летний сезон. И, конечно же, как без костра, срубим дровишек. Коронавирус, поэтому я предлагаю... Дорогие друзья, ни в коем случае это не повторяйте. Опасно. Привести к летальному исходу. Я же профессионал. Его дело догорелось. Дорогие друзья, я от коронавируса защищаюсь. Самая лучшая защита. Тут же домик вот так вот появляется пожар в доме. Вот так вот появляется в доме пожар. Таким же образом, никакие газовые плитки не включайте, не оставляйте. В шлеме я защищусь в случае опасности. Ничего со мной не приключится. Сейчас это возгорание. Что такое? Да, так вот. Да, теперь возгорается. Ребята, за это вы должны поставить лайк. Это заслуженный лайк. Оператор, хочешь туда? Правильно, не хочешь. Там никто не хочет оказаться. Но окажется, воров здесь точно не будет с этого дня. Не повторять, что вы у меня немножко глуповатенький. Повторите, дату спалите, а так все будет нормально. И возгорает. Чего он не хочет-то? Да. Что такое? Сейчас возгорится, я думаю. Ну, это самое, что ни на есть, возгорание. Ни в коем случае дома не повторять такое. Это дымовуху поставите в поле, миллионерчики пролетят и мимо пролетят, не увидят ничего. Думаю, красиво. Ну, лайк и подписка. Подписывайтесь на канал. Достойно подписки. Достойно, повторяю. Все достойно. Только что-то не горит она. Дорогие друзья, яркий пример возгорания. Смотрите, как горит. Оператора мы потушим потом, да? Нет. Видите, начинается сейчас пожар прям там сейчас хороший жар. Можно готовить, знаете, борщец можно здесь готовить. Оно дыму обдадится, и как раз все будет нормально. Вот за это вы поставьте лайк. Мы ждем, сверху там смотрят на нас и девица. Это дымовод. Сейчас, оператор. Сейчас зрители посмотрят, как надо правильно разжигать костер. Наставят свои газовые мангалы. 100 тысяч. Вот и радуются. Ну, готовят, знаете. Можно дома так приготовить. А вот это настоящие дикарские условия. Погоди, оператор. Действо. Кстати, вот вам шутку придумал. Вот вам скажет друг «да», а вы говорите ему «кобыльня, вам да». И он сразу уедет от вашего словарного запаса. Да. А с вами был я, Данил 666. Запомните 3 шестерки. Еще раз повторяюсь. Подписывайтесь, значит, на мой канал. Повторяюсь, если найдете Данил в конце 3 шестерки. Цифра дьявола, знаю. Вот, поэтому мне всякую задницу и тянет. Инстаграм я оставлю в описании под роликом. Не забывайте предохраняться от коронавируса, а также от других действий. Я знаю, молодцы шоколадки. А так, все, всем пока.